Итак, здравствуйте, дорогие коллеги. Меня зовут Васильева Алина, и сегодня мы поговорим об изменениях в действующем законодательстве, изменениях в формах отчетности по зарплате и реализации этих изменений в программах КАМИН. О чем пойдет речь? Новая форма 6 НДФЛ, новые коды доходов и вычетов по НДФЛ, новая форма РСВ с 2022 года, электронные больничные, СЭДО, другие изменения, коснувшиеся этого года. Первое, на что хотела бы обратить ваше внимание, это то, что с отчетности за 2021 год расчет 6 НДФЛ нужно будет сдавать по новой форме. Напомню, что новая форма, причем именно годовая, предполагает, что отдельные справки 2 НДФЛ уходят в прошлое, а сдавать ФНС бухгалтеры будут единую форму, которая объединяет и 6 НДФЛ, и 2 НДФЛ. Впервые ее сдаем в 2022 году, то есть в отчетности за 2021 год. Приказом от 28 сентября 2021 года ФНС внесла изменения в форму 6 НДФЛ. Часть из них носит технический характер, например, изменение штрих-кодов, добавление КБК в справку расчет 6 НДФЛ, а некоторые меняют и форму, и порядок заполнения. Остановимся на последних подробнее. Одно из изменений связано с отражением в 6 НДФЛ доходов высококвалифицированных специалистов по трудовым, а также гражданско-правовым договорам на выполнение работы и услуг. Напомню, что доходы ВКС облагаются НДФЛ по ставкам 13 и 15% независимо от статуса резидент или нерезидент. Ранее они включались в общие поля, без выделений. А теперь для отражения доходов и налогов таких специалистов в раздел 2 добавлены новые строки. То есть 115 строчка, в ней отражается обобщенная сумма доходов по всем ВКС, по трудовым и ГПХ, входящие в строки 112 и 113. А, например, выплаты по дивидендам сюда попадать не должны. Сейчас доход ВКС отражается только в общей сумме доходов физических лиц, то есть по строчке 110. В 121 строку мы будем указывать количество ВКС, которые в отчетном периоде получили доход по трудовым договорам и договорам ГПХ. Сейчас численность ВКС входит только в общую численность физических лиц по строке 120, а здесь мы будем учитывать лиц со статусом ВКС, чьи доходы попали в 115 строчку. То есть если ВКСнику выплачивали только прочие доходы, например, дивиденды, то в строке 121 его не включаем. По строке 142 будем отражать сумму НДФЛ, исчисленную с доходов ВКС. Раньше эта сумма налога отражалась по строке 140. В справке о доходах и суммах налога физического лица появился новый статус налогоплательщика для ВКС со статусом резидента. Ему присвоено значение 7. Связано это с тем, что, несмотря на использование пониженных ставок 15 и 13%, они не имеют права на налоговый вычет до приобретения статуса резидента. Напомню, что с января 2021 года у организации появилась возможность зачесть уплаченный налог на прибыль с дивидендов в счет уплаты НДФЛ с дивидендов, полученных физическими лицами от этой организации. Речь идет о следующей ситуации. Российская организация получает дивиденды, налог на прибыль с них исчисляет и удерживает налоговый агент, а затем полученная прибыль распределяется между участниками, физлицами-резидентами. Правила такого зачета приведены в новом пункте 3.1 статьи 214 Налогового кодекса. Теперь предусмотрена возможность зачета в отчете 6 НДФЛ в строке 155 раздела 2 отчета 6 НДФЛ. В разделе 2 справки о доходах и суммах налога физического лица этот показатель расшифровывает годовую сумму зачтенного налога на прибыль по физическому лицу. ФНС скорректировала справку о доходах к 6 НДФЛ, то есть замена 2 НДФЛ, и в приложение 1 добавились следующие поля. То есть это КБК бюджетной классификации, сумма налога на прибыль организации, подлежащей зачету, и сведения
сведениях о доходах и соответствующих вычетах по месяцам налогового периода приложения 1 добавлено поле «Код бюджетной классификации», чтобы разделять информацию не только по ставкам, но и по разным КБК. В пункте 4.1 порядка заполнения 6 НДФЛ дополнили условием, что невыплаченные доходы на дату составления отчета в разделе 2 6 НДФЛ показывать не нужно. Также прописали порядок заполнения новых строк раздела 2. Это вот 115, о котором мы говорили, 121, 142 и 155. Прописали также порядок заполнения новых полей приложения 1 и сведения о доходах в соответствующих вычетах, то есть код бюджетной классификации и сумма налога на прибыль, подлежащая зачету. То есть все это у нас добавлено. Также на титульном листе 6 НДФЛ добавили новые коды с 83 по 86. Они будут использоваться при подаче 6 НДФЛ в случаях снятия с учета индивидуальных предпринимателей и глав колхозно-фермерских хозяйств. Точный номер будет зависеть от периода, в котором снята с учета эта организация. Сроки сдачи годового отчета 6 НДФЛ у нас не изменились, поэтому отчитываться будем не позднее 1 марта 2022 года. В программах Камин эта форма будет реализована в ближайшем релизе. За изменениями вы можете следить на сайте Камина в разделе «Программы», раздел «Релизы Камин». Следующая новость – это с 9 ноября 2021 года введены новые коды доходов и вычетов по НДФЛ. На прошлых вебинарах я об этом уже говорила. Изменения коснулись сдачи в аренду, сверхлимитных суточных, подарков, материальной помощи оказываемой образовательной организации, студентам, аспирантам, ну и другие коды. Также появились дополнительные коды вычетов. Они представлены на слайде. Например, 323 код для вычета на лекарства. То есть код 324 теперь используется в новой редакции и применяется только для вычета на медуслуги. 329 добавлен также для нового физкультурного вычета, ну и другие вычеты. В программах Камин эти коды хранятся в справочниках и классификаторах. Новые коды доходов в программах Камин обновлены. Следующий классификатор – это виды вычетов. Классификатор частично обновлен, но он еще будет дополняться. Поэтому создавать новые коды пользователи не должны. Нужно дождаться обновления программы. С 11 ноября, следующее изменение, это 2021 года, вышел новый перечень доходов для взыскания алиментов. Обновленный перечень по-прежнему включает в себя все виды зарплаты, пенсии, кроме пенсии по потере кормильца, гонорары, стипендии, пособия, денежное довольствие военнослужащих и другие доходы. Дополнительно в этот список добавлены проценты по вкладам в банках, доходы самозанятых лиц, доходы от продажи недвижимости при осуществлении экономической деятельности, а также возвращенные вычеты по НДФЛ, независимо от того, каким способом они получены, в ФНС или у работодателя. Сложнее всего дело обстоит с расчетом удержаний алиментов, связанных с возвратом и перерасчетом НДФЛ. До разъяснения ФНС мы предлагаем пользователям использовать следующий механизм. То есть по перерасчитанному или возвращенному НДФЛ оформляем документ «Прочий доход». Создаем и настраиваем начисление. Например, называем его «Возвращенный НДФЛ». По коду дохода НДФЛ выбираем 0001. Валовый доход, то есть не включать. И по страховым взносам выбираем «Не относится к объекту обложения». Подбираем сотрудника, указываем сумму. Далее в программе в удержании исполнительный лист на закладке «База удержаний» берется настраиваем состав начислений, входящих в базу удержаний по исполнительным листам, и добавляем в него возвращенный НДФЛ. Что еще хотелось бы отметить? Алименты теперь можно взыскивать с заработной платы только в денежной форме, а натуральные доходы не учитываются.
Из новых правил исчезла оговорка, что алименты из больничных и пособий по безработице удерживаются по решению суда и судебного приказа. Это значит, что с таких доходов алименты будут взыскиваться без каких бы то ни было условий. Следующее новшество по НДФЛ. То есть работодатели могут не облагать НДФЛ и страховыми взносами выплаты в размере 1 МРОТ на работника. Это право есть у компаний, которые получили субсидии на нерабочие дни. Да, вот сейчас как раз ноябрьские тоже прошли. Сумму можно уменьшить однократно в месяце, когда пришли деньги из бюджета, или в месяце следующего за ним. Данные поправки внесены в статью 217 и 422 Налогового кодекса от 29 ноября 2021 года, номер 382 ФЗ. Но они вызывают массу вопросов. ФНС и Минфин воздерживаются пока от комментариев, а в программах Камин мы предлагаем следующее. В коде доходов 2000 добавить скидку, то есть установить флажок «Предоставлять скидки», подобрать код 620, иные суммы, уменьшающие налоговую базу, сумму скидки не указываем. Далее рассчитываем и проводим табель, и после расчета табеля вводим документ «Корректировку скидок». Указав код дохода, сумму скидки в размере МРОТ, подбираем сотрудников, и программа автоматически проставит сумму в поле «Корректировка». При необходимости сумму можно откорректировать вручную, если она отличается. После этого в документе НДФЛ в конце месяца будет произведен расчет НДФЛ с учетом представленной скидки в размере МРОТ. Для корректировки страховых взносов будет доработан документ «Корректировка». Здесь в поле «Корректировка» указываем базу для страховых взносов, а вид дохода для отражения скидки не облагается полностью во все фонды. Подбираем сотрудников и вручную проставляем скидку в размере МРОТ или другой суммы. Идем далее. И теперь разберем, что изменилось в заполнении новой формы РСВ. Поговорим о сроках сдачи отчета по новой форме и о сроках появления расчетов в программах Камин. Форма РСВ обновлена, но в отличие от 6 НДФЛ, эту форму нужно использовать с первого квартала 2022 года, а за 2021 год сдаем на прежнем бланке. Главное отличие состоит в том, что исключены приложения, а также графы и строки, предназначены для отражения затрат по выплате пособий. Это связано с переходом на прямые выплаты по ФСС. Кроме того, изменилось заполнение титульного листа, более среднесписочная численность. То есть, если у организации есть обособленные подразделения. С 2022 года все организации с обособленными подразделениями будут заполнять данные о среднесписочной численности только в расчете, который сдает головная компания. Если обособленное подразделение самостоятельно сдает расчет, то они это поле не заполняют, оставляют пустым. Также обращаю ваше внимание, на титульном листе поле АКВЭД-2 исключен. А сейчас плательщик пока вправе в поле код АКВЭД указать любой доход, содержащийся в ЕГРЛ или ЕГРИП, и не имеет значения, соответствует такой код основной или дополнительной деятельности или нет. Также в отчетности РСВ за 2022 год исключены приложения 3 и 4, которые есть в действующей форме. Это расходы по обязательному социальному страхованию, расходы, осуществляемые в соответствии с законодательством, и выплаты, произведенные за счет средств федерального бюджета. Из раздела 1 исключены строки 120 со 120 по 123, в которых указывается сумма превышения расходов пособий над суммой исчисленных взносов на соцстрахование. И в приложении 2 к разделу 1 отсутствует поле 002, признак выплат.
В этом поле сейчас проставляется значение, то есть это в новой форме имеется в виду. На данный момент проставляется значение 1, то есть прямые выплаты, или 2 зачетной системы. Также по строке 70 показываем сумму возмещения ФСС. Ранее здесь показывали расходы на выплату страхового обеспечения. В РСВ с 2022 года строка 80 в новой форме. Здесь будем указывать сумму взносов, подлежащую уплате. В этой строке взносы на обязательное социальное страхование будут отражаться без учета каких-либо затрат. Строка 090, где ранее указывали сумму взносов к уплате, исключили. Так, теперь, какие разделы РСВ нужно предоставлять разными категориями плательщиков? То есть плательщики, выплачивающие вознаграждение физлицам и не производящие такие выплаты. Напомню, что согласно пункта 3 статьи 342 главы КФХ, колхозно-фермерских хозяйств, у которых нет работников, подают расчет взносов за себя раз в год не позднее 30 января года следующего за истекшим. А иные лица, которые ведут деятельность без сотрудников, в частности индивидуальные предприниматели, расчет по взносам за себя не сдают. В программах КАМИН новая форма РСВ пока не реализована. В ближайших релизах это появится, и можете отследить это на сайте Камина. По поводу плательщиков, выплачивающих вознаграждение физлицам, то есть они представляют у нас титульный лист, это раздел 1, подраздел 1.1 и 1.2 к разделу 1, приложение 2 к разделу 1, раздел 3. При этом плательщики, не производящие выплаты физлицам, подают только титульный лист, раздел 2, приложение 1 к разделу 2. В порядке прямо не сказано, что под плательщиками, не производящими выплаты физлицам, понимаются главы крестьянских фермерских хозяйств. Однако это следует из наименований разделов, которые такие плательщики должны представлять. Так, следующий момент. В тарифах по взносам остается все по-прежнему, кроме общепита, которые смогут использовать пониженные тарифы взносов, если среднесписочная численность их работников не превысит 1500 человек, а не 250 человек, как в 2021 году. Также правительство утвердило новые предельные базы по взносам. По социальным взносам на случай временной нетрудоспособности составило у нас 1 032 000 рублей. По пенсионным взносам это 1 565 000. Госдума приняла решение об увеличении МРОТ на 2022 год, который составит 13 890 рублей. В программах КАМИН предельные базы и сумма МРОТ обновятся автоматически. Если хотите проверить или поправить, найти вы можете это в разделе «Настройка параметров учета. Сумма ограничений». А вот о новой форме 4 ФСС пока неизвестно. Если новую форму не утвердят, то будем сдавать на прежнем бланке. При этом специалисты ФСС пояснили, как заполнять 4 ФСС 2021 года. То есть в таблице 2 не нужно заполнять строку 15-ю. Раньше в ней отражались расходы по страхованию на случай травматизма. И в таблицу 3 заполнять и представлять тоже не нужно. Так, переходим к форме СЗВ стаж. На что нужно обратить внимание? Форму СЗВ стаж придется сдавать чаще, так как с 1 января 2022 года добавят основания для внеочередной сдачи СЗВ стаж. Если застрахованное лицо подало заявление на страховую или накопительную пенсию, срок сокращен до 3 дней. Итак, с 2022 года сокращенный срок нужно будет сдавать в тех случаях, когда подано заявление на срочную пенсионную выплату или единовременную выплату средств пенсионных накоплений.
Кроме того, уточняют, что срок считается с даты обращения застрахованного лица, либо со дня поступления запроса от пенсионного фонда. Включать в СЗВ стаж нужно сведения о сотрудниках, кто застрахован по пенсионному страхованию, и на выплаты и вознаграждения, на которые организация начисляет взносы. Также на линию консультации поступает вопрос о том, как оформить отстранение от работы в связи с отказом от вакцинации. То есть это для тех организаций, которые требуют обязательную вакцинацию сотрудников. Зарегистрировать таких сотрудников можно документом регистрации отсутствия или кадровым приказом на отпуск, в настройках которого устанавливается флажок «Регистрировать время», и в шапке документа выбираете вид времени НБ. Если проводим документом регистрации отсутствия, то в шапке документа тоже выбираете вид времени НБ, указываете способ оплаты, выбираете «Не выплачивать». После проведения документа табель учета рабочего времени по сотруднику, время отражается с кодом НБ. Обратите внимание, что данный период не должен быть включен в стаж для отпуска, поэтому в настройках вида времени нужно установить флаг «Не включать время в стаж для отпуска». А чтобы данный период отразился в сведениях СЗВ стаж, в настройку отчета добавьте вид времени со значением «Неопл». Тогда отчет корректно заполнится. Переходим к следующим изменениям 2022 года. В России введен электронный документооборот в сфере трудовых отношений. Принят соответствующий федеральный закон, который внес изменения в Трудовой кодекс, предусматривающий возможность создавать, подписывать, использовать кадровые документы в электронном виде. При этом дублировать их на бумажных носителях не обязательно. Для кадрового документооборота работодатели вправе использовать либо собственную информационную систему, либо веб-ресурс «Работа в России». Переход на электронное взаимодействие возможен только с письменного согласия работника. Если такого согласия нет, то автоматически подразумевается отказ. Но работник может дать согласие и позже. При этом согласие не понадобится с 2022 года для тех работников, у которых по состоянию на 31 декабря 2021 года не было опыта работы. В программах Камин 5.0, 5.5 кадровый ЭДО реализован в варианте обмена с порталом «Работа в России», там через интеграцию с порталом. В программах добавлена возможность отправлять кадровые документы на портал «Работа в России», подписанные усиленной ЭЦП. Эти документы попадают в личный кабинет организации, откуда отправляются в личный кабинет сотрудника. Настройка устанавливается в разделе «Настройки параметров учета», «Кадровый учет». Предварительно требуется получить на портале данные, то есть это имя пользователя, пароль, идентификатор организации для обмена данными посредством API. Также в кадровых документах, то есть прием на работу, изменение, кадровый приказ на отпуск, появится команда «Передать на работу в России». После подписания печатной формы документа электронной подписью она будет отправлена на портал. Подписанные печатные формы будут отражаться со штампом электронной подписи. И бумажные, больничные, это уже мы переходим к следующей теме. Электронные больничные, то есть бумажные больничные у нас отменяются с 2022 года, то есть больничные станут электронными. В связи с этим с 2022 года всем страхователям необходимо подключиться к электронному документообороту с ФСС, с ЭДО, чтобы обеспечить прием и оплату электронных листков нетрудоспособности. Для оплаты ЛН достаточно узнать у сотрудника номер больничного, а распечатка больничного, талон из медучреждений и другие виды печатных документов для бухгалтерии кадров не понадобится. Чтобы организовать работу с электронными больничными в программах 5.0 и 5.5, вам поможет новый сервис электронного взаимодействия с ФСС СЭДО, то есть социальный электронный документооборот.
С его помощью можно как получать информацию с ФСС об ЛН, так и для работы в рамках проекта «Прямые выплаты». Электронная подпись может быть использована та же, что и для сдачи отчетности. По умолчанию доступен функционал получения извещения по ВСО и отправка подтверждения получения. То есть это находится в разделе «Отчетность», «Пособие», «Извещение ФСС». Для работы с остальным функционалом необходимо в карточке организации перейти на закладку «ЭДО» и после нажатия на настройки социального документа оборота установить флажок «Получать сообщение об изменении состояния ЛН». После этого в разделе «Отчетность», «Пособие» появится два новых пункта: «Соглашение об изменении ЛН» и «Согласие на уведомление об ЛН». Обратите внимание, что на данный момент необходимо заключить соглашение об информационном взаимодействии между страхователем и региональным отделением фонда. Ограничением для заключения соглашения является численность сотрудников менее 2000 человек. Часто сейчас в программах при обмене выходит информация, что необходимо заключить данное соглашение. Больше этот вопрос относится не к работе сервиса в программе, а к ФСС. С 1 января 2022 года эту форму планируют отменить, и тогда соглашение больше не потребуется. В программе предусмотрена подготовка заявления работников о согласии на получение уведомлений об электронных листках нетрудоспособности и контроль за получением таких согласий. При подключенной подписке на сообщение ФСС по команде «Получить из ФСС» можно загружать сообщения по сотрудникам, подтвердившим свое согласие на обработку персональных данных о наличии состояния листка нетрудоспособности. В результате загрузки сообщений от ФСС работодатель получает информацию о номере и статусе ЛН. Программа предоставляет возможность сразу обработать полученные сообщения. Для получения извещения необходимо воспользоваться командой «Получить из ФСС». По команде будут получены существующие извещения и сформированные документы. Получение извещения необходимо подтвердить в течение одного рабочего дня. Кнопка для этого есть «Подтвердить получение». Напоминаю, что настройки СЭДО реализованы только в версиях 5.0 и 5.5. А по результатам работы СЭДО в этих версиях будет принято решение о возможности реализации версий 3.0 и 4.0. Подробнее о работе этого сервиса вы можете ознакомиться на сайте Камина в разделе «Вопросы и ответы». Здесь же вы найдете ответы на многие другие вопросы, касающиеся последних изменений законодательства. А также можете обратиться к YouTube-каналу Камина, где можно увидеть много полезных видеороликов, в которых содержится актуальная информация по учету, расчету заработной платы. Эта информация постоянно обновляется. На этом я завершаю свое выступление. Спасибо за внимание. Будьте здоровы и всех благ!